Здравствуйте, мои дорогие. Прекрасная притча, и солнце вышло. Я просто на седьмом небе. Это раскрывание души. Сами вы послушайте. Дух. Расти, душа моя, как этот луч первый, вставший из-за гор. И вместе с розовым рассветом займи собою весь простор. Расти до тайного итога, пока не потеряешь край. И вот тогда предстань пред Богом. И всем, кто спросит, отвечай. И не будет ни воды, ни хлеба, ничего, о чем скажу мое. Я уйду туда, в провалы неба. Небо — это ведь небытие. Тот простор безмолвный и бездонный, тот, в котором нету ничего. Почему же так завороженно, так влюбленно я гляжу в него?